Микс Ньюс. Разворот. У нас гости. Ребята, а это я ломаю дверь. Телефон прямого эфира Радио Болтком 672 12 93 и 9. Добрый день. Как всегда, в это время на радио Балкон программа «Разворот». В студии Михаил Губин. Телефоны прямого эфира, напоминаю, 67-212-93-9, 67-213-93-9. Также можете нам что-то написать в видеочате на сайте mixnews.la. А наш сегодняшний разворот, я бы сказал, научно-практический, потому что сегодня в Балтийской международной академии открывается вторая международная научно-практическая конференция под названием «Многоликость перевода от науки к искусству». И у нас в гостях участники этой конференции, кандидат филологических наук, заведующий кафедрой иностранных языков гуманитарного факультета Санкт-Петербургского государственного университета аэрокосмического приборостроения Марина Анатольевна Чеханова. Здравствуйте. Добрый день. И уже знакомый нашим радиослушателям Алексей Козуляев, руководитель школы аудиовизуального перевода, один из ведущих переводчиков кинофильмов и телепрограмм в России. Здравствуйте. Добрый день. В общем, наши гости представляют Петербург и Москву, как мы уже заметили. И, значит, открывается эта конференция, но научная, я понимаю. А в чем практическая польза от таких конференций? Смотрите, сегодня вообще проблема перевода как таковая, она чуть-чуть шире, чем, скажем так, просто само понятие перевести с одного языка на другой. Дело в том, что молодежь сегодня довольно часто ставит вопрос: скажите, а зачем мне учить перевод, если английский для меня является естественной средой, скажем так, в которой я расту с самого детства? В Латвии знание 2-3 языков – это норма, для России это тоже становится нормой, то есть молодежь знает 2 языка, как правило, поскольку смотрят мультфильмы, играют в игры на английском языке, то есть базовое знание английского для России необходимо. Вот язык я уже знаю, говорит себе молодой человек, зачем мне учиться переводу? И действительно, чему его можно научить? А научить его можно огромному количеству других прикладных навыков. На самом деле мы с вами сейчас, мы в России являемся свидетелями, если можно так выразиться, разворота, очень серьезного разворота от теоретического изучения перевода как такового к его практическому применению. Идет колоссальная дискуссия о новом образовательном стандарте в ГОС 3++, который должен отразить новые профессии, новые специальности, которые появятся, в частности, например, аудиовизуальный переводчик, переводчик аудиовизуальных материалов, игр, он никак не отражен в программах, если можно так выразиться, российских образовательных, то есть получается интересная ситуация, что вид деятельности есть, а профессии нет. То есть, если можно так выразиться, аудиовизуальный переводчик, переводчик фильмов под дубляж должен зародиться где-то в грязи, пыли и прахе. Научить его нельзя, потому что нет учебной программы. А чтобы ее определить, нужно определить саму суть, что это наука, искусство и так далее. Собственно говоря, отсюда и берется актуальность той темы, которая предложена для конференции. Дело в том, что эта проблема не только российская, это проблема всего постсоветского пространства. Мы, в конце концов, пока еще выходим из одной и той же гоголевской шинели. Притом наши пути, конечно, разошлись, но, тем не менее, определенные, скажем так, моменты, касающиеся образования, еще не так разведены, особенно с точки зрения гуманитарных наук, и, в частности, перевода. Школа филологическая, школа переводчиков на всем постсоветском пространстве одна была единой. Кроме того, мы же помним, что Лотман – это Эстония. Он работал в рамках Тартусской школы и так далее, поэтому это отрицать нельзя. И мы сейчас этот вопрос обсуждаем. Поэтому здесь очень много докладчиков из России. Все темы, которые будут обсуждаться, они связаны напрямую с этим, чему учить, кого учить. Это отдельная тема. Дело в том, что нынешняя молодежь, она очень сильно отличается, да позволят мне наши радиослушатели такое мудрое слово, с когнитивной точки зрения очень сильно отличается от более старшего поколения. Об этом, если вам будет интересно, мы поговорим чуть-чуть позже. То есть старое поколение, она не жило среди иностранного языка, как молодежь живет? Нет, дело в другом. Дело в другом.
Я могу перейти, то есть, к этим отличиям. Смотрите, сегодняшняя молодежь имеет 7 отличий от, ну, грубо говоря, от меня, например. Когда я говорю, это поколение Z, это поколение, родившееся в 2000-м. Это тема вашего доклада. Да, это тема моего доклада «Поколение Z». Это поколение не X, не Y, не миллениалы. Это поколение, родившееся в 2000, 2001, 2002 году. И у него есть очень большие отличия от нас с вами. Первое. И причем это не хорошие и не плохие отличия, это объективные отличия. Понимаете, нельзя их критиковать, это хорошо или плохо. Это есть. Первое отличие – это то, что это поколение более визуальное. Оно воспринимает родную культуру и родной язык через просмотр, не через чтение. Оно воспринимает это через просмотр тех или иных аудиовизуальных материалов. Это факт. 15-16-летние подростки читают мало, зато очень много смотрят. Если посчитать количество времени, которое они тратят на просмотр, допустим, тех или иных аудиовизуальных произведений, это сопоставимо с тем временем, которое я тратил на чтение в их возрасте. Для них это канал познания реальности. Причем они могут смотреть «Войну и мир», они могут смотреть сложнейшие аудиовизуальные программы, посвященные философии и так далее, но это другой канал познания. Это первое. Второе – это поколение соцсетей. Это поколение, которое страдает, ну, оно не страдает, это, если можно так выразиться, поколение, имеющее расщепленную персональность. То есть у молодых людей, как правило, очень много так виртуальных личностей, несколько аватаров. То есть если у вас там, допустим, вот вы тот, кто есть, то, допустим, ваш внук или сын, он может иметь, если ему 15-16 лет, он может иметь несколько аватаров, имеющих свои собственные описания. Это так называемый split personality, то есть расщепленная, можно так выразиться, социальная шизофрения такая получается. Но это факт. То есть и нужно помнить, кто ты, в какой среде ты. Что, и каждый раз вести себя по-разному, каждый аватар? А вы задайте вопрос этот радиослушателям. Да, это действительно так, они по-разному ведут себя. Кроме того, из-за того, что они аудиовизуалы, из-за того, что они очень много общаются в интернете, одним из основных для них способов усвоения, если упаковки информации о реальности является мем. Об этом как раз Марина Анатольевна будет делать свой доклад, потому что мем сегодня является основной, если можно так выразиться, атомом вот этого вот межкультурного обмена. Придумав мем, вы, по сути дела, обеспечиваете легкое усвоение, легкую коммуникацию. Это третье отличие. Четвертым отличием является то, что, к сожалению, например, нынешнее поколение полностью вынесло знания в сеть. То есть, извините, зачем мне что-то помнить, если окей, Google, я могу спросить, и у меня на планшете вся мудрость человеческой цивилизации. Я не обязан засорять себе голову тем, что это помнить. В результате, как говорит по-английски, research function is replaced by search function. То есть, функция исследования заменяется функцией поиска. Это еще одно отличие, весьма существенное отличие. То есть весь мозг вынесен на внешние носители. Пятое отличие – это то, что сегодняшнее поколение читает, есть так называемый феномен глубинного чтения. Это вот если вы начнете читать статью в Википедии, там есть линки. Да. Вы щелкаете на него, начинаете читать статью, не дочитываете ее до конца, и спустя 2-3 минуты с интересом обнаруживаете, что вы начинали читать статью о радио Болтком, а дочитываете вы статью про Третью Пуническую войну. Да, ну куда-то все по ссылкам уходит. Да, вы куда-то вглубь. Это называется феномен глубинного чтения. Что он означает? Они не дочитывают до конца текст. То есть, если вы делаете текст, есть вероятность, что люди его до конца не дочитают. Это пятое отличие. Шестым отличием является так называемая, к сожалению, сегодняшняя молодежь. Вот это к сожалению, потому что наличие огромного количества информационных ресурсов появляется модель поведения копипаста. Вы можете скопировать любое знание, залезшее в интернет, но эта копипаста, она носит не только характер вот скопировать знания. Если я посмотрел тот или иной сериал, и, допустим, молодой человек улаживает свои отношения со своей девушкой, он копипастит вот ту модель, которую он увидел, в ту ситуацию, в которой он работает. Ну, вот в которой он живет со своей девушкой. Это шестое отличие молодого поколения. Очень много когнитивных отличий. Это когнитивно другое поколение, и поэтому сегодня нужно понимать, как их учить. Тот, кто первым поймет, как учить нынешнюю молодежь, тот и выиграет технологическую гонку. Не, извините, технологические инновации сегодня выигрывают. Сегодня выигрывает тот, кто создает преподавательские инновации. Именно потому, что есть вероятность, что вот эти книги, которые лежат в библиотеках, которые содержат в себе всю мудрость веков, их нужно будет просто переводить на аудиовизуальный язык, чтобы молодое поколение могло их усвоить, переупаковывать.
Иначе мы не сможем, извините, лечить зубы, собирать машины, строить дома, потому что фильмов-то об этом Да, нет. это вы страшные вещи рассказываете. Марина Анатольевна, вот вы же зав. Кафедрой, педагог, а вот Алексей сказал, прям патриот каких-то инопланетян представил. Как же учить в таких-то современных условиях? Учить их можно, но я хочу подхватить вот этот как раз тезис Алексея о разнице в мировосприятии. Почему я заинтересовалась темой мемов? Однажды я попросила своего студента, который пришел мне там сдавать что-то, коротенько я ему говорю, минут на 40, пожалуйста, ответьте, и мы разойдемся по домам. Старшее поколение понимает, что это цитата из известного фильма. Безусловно, да. К сожалению, студент меня не понял, и реплика, которая прозвучала в ответ, меня обескуражила. Он спросил, а я должен 40 минут вам отвечать? И вот тут я поняла, что есть разница в мировосприятии, в мироощущении. То есть вот мы находимся на перекрестке не только культур, но и времен. Мы мыслим по-разному. Если я в своей речи могу употребить какое-то устойчивое выражение, какой-нибудь фразеологизм, то мои ребята, скорее всего, студенты, в этом случае обратятся к мемам. И я вот сейчас начала изучать, а в чем вообще специфика мемов, в чем отличие мемов, ведь это тоже устойчивые какие-то фразы. Есть ли у них связь вот с традиционной фразеологией или нет? Более того, если говорить вот немножечко про историю, да, вот изучения мемов, то традиционно говорят про то, что впервые мем, кстати, это мем не в смысле память, а в смысле подобие. Так вот это появилось, если я правильно помню, в 1972 году Броуди написал книжку «Психические вирусы», и там появилось слово «мем», и он подчеркнул, что мем – это подобие. Он заражает психическими вирусами людей, и люди ведут себя именно вот таким образом. При этом он подчеркнул, что мем – это… Тогда об интернете, естественно, речи не шла. Что мем – это мелодии, это какие-то известные афоризмы. Мемами могут быть даже шаблоны поведения. Он даже вывел инфицирующие программы, и туда он относил, скажем, воспитание в семье, неважно, атеистическое или религиозное, неважно, или шаблоны поведения, шаблоны общения со старшими, которые привили ребенку в семье, да, или книги, которые читают. Но если уж совсем положа руку на сердце, на самом деле впервые словосочетание «психические микробы» прозвучало ни много ни мало в 1897 году. 1897 год, академик Бехтерев. Он выступал на ежегодном собрании в Императорской военно-медицинской академии и сравнил психические вирусы с физическими микробами и сказал, что тоже инфицируют людей вот эти вот самые психические вирусы. Тогда у Бехтерева это было психические микробы. И вот я теперь заинтересовалась этой темой, вот смотрю, какие существуют мемы, спрашиваю своих ребят, а что такое мемы? Конечно, мне сразу говорят, что это мемы интернет, что это принадлежность социальных сетей. Это не только. То есть мемы существуют столько, сколько существует человечество на самом деле. То есть это в качестве такой единицы информации? Это единица информации, причем с моей точки зрения, и вот как раз то, о чем говорил Алексей, вот визуальная информация. То есть мем обязательно должен сопровождаться какой-то визуальной информацией. А дальше он, вот поскольку подобие, все-таки мем – это мим, это вот греческое подобие, он дальше распространяется. Вообще даже говорят о том, что существует вертикальная передача мемов и горизонтальная передача мемов. Вертикальная – это от поколения к поколению, а горизонтальная – это из культуры в культуру. Подождите, хорошо, визуальная информация это же только То есть в это интернет-среде. картинка. Нет. А до этого, до интернета, как он передавался? Стихи, крылатые фразы из фильмов – это же тоже мемы. Только вот в современном восприятии пока еще вот молодое поколение этого не понимает. Я бы сформулировал это так. Когда я сказал про когнитивную разницу, интернет сегодня показал нам, что это вот есть в нашей жизни. Раньше, вот правильно, 1897 год, только-только зародившееся кино. Тогдашнее кино, кстати сказать, да, явилось первой вот этой формой, если можно так выразиться, психического вируса. Оно создавало образы, упаковки, люди употребляли. Это, грубо говоря, удобоусвояемая форма упаковки знания. Марина Анатольевна правильно сказала, что есть горизонтальная, есть вертикальная. Вот мы передаем своим детям информацию
в форме мемов. Вот как иногда папа просит маму или мама просит папу, скажи, пожалуйста, сыну это или дочери попроще. Вот это попроще, это, по сути дела, запрос. Создай мем таким образом, чтобы наш семейный опыт можно было передать нашему сыну или дочери. И там получается, ну, извините, от песенок до чего угодно. То есть родители, извините, идут вот на эту вот когнитивную переупаковку. Сегодня этот формат подкрепляется тем, что можно залезть в интернет и найти какую-нибудь хорошую картинку. С прекрасной надписью. С прекрасной надписью. Ну, да. И это быстро. Раньше это был более творческий процесс, но это... Ну, раньше это было только существовало в одной семье, в поколении. Не только. Это существовало в школах. Да. В школах некоторые вот эти вот знаменитые формулировки, как что-то запомнить, вот вплоть до того, как вы помните, вот мы месяцы считаем. Мнемонические правила. Мнемонические. Да, 7 плюс 2 в обязательном порядке. Да, знаменитое это мнемоническое школа, правило. Это любые занятия, это армия. В армии огромное количество мемов. Любые социальные структуры, требующие быстрого переноса знаний. Ну, это армия, школа, обучение различным военным искусствам и так далее. Это всегда существовало. Обучение, вот если здесь, например, присутствуют моряки среди наших зрителей или пилоты, они помнят, что в ходе обучения присутствует огромное количество таких, знаете, простых рецептов. Ты слушай меня, не надо теории, я тебе вот покажу, как это делается. Вот это и есть мем. По сути дела, ему в голову внедряется упрощенный вариант, легко усвояемый вариант чего бы то ни было. То есть, простите, Алексей, это единица культурной информации. Это, я повторяю, термин, который вот звучит вот в книгах людей, создавших вот теорию мемов. Правда, можно в той же сети прочитать о том, что миметика – это не наука, поэтому мы сейчас не будем обсуждать. Наверное, это еще не наука, но это вот тот факт речевой, который существует. Это наука 21 века. Хорошо, ну И старшее поколение, вот мы тоже должны понимать наших ребят, мы их учим, мы должны с ними говорить на одном языке. Мы их, конечно, стараемся поднять, их образовательный уровень, потому что, в принципе, отношения человека с языком, они ведь определяются чем? Они определяются жизненным опытом, они определяются возрастом, они определяются образованием, они определяются, в конце концов, национальным словарем. А дальше уже зависит от человека, как человек вот это в себя впитал и умеет выразить свою мысль. Вот, а мем, он очень кратко это выражает, очень емко. И вот тут, если вернуться к переводчикам, да, к переводу. Да, не забудьте, что все это происходит да, в рамках тут вот, конференции понимаете, о переводе. перед переводчиком стоит колоссальная задача по трудности. Потому что если мы говорим про фразеологизм, вот я когда-то в свое время защищала кандидатскую диссертацию по фразеологии, вот фразеологизм уже существует годами, наработанные приемы перевода фразеологизмов. Там их можно прочесть в сети, их можно прочесть в классических учебниках по теории перевода. И даже когда переводят фильмы, переводчик уже знает, в принципе, как этот фразеологизм переводить. Другой вопрос, что он должен понять, уместно это здесь или неуместно. Да? Но это вот для того, чтобы показать, это посмотреть фрагмент фильма надо. Да? Но, в принципе, вот теория такова. А как переводить мемы? Ведь, я не знаю, тот же «Крестный отец», тот же Карл, знаменитый мем, да, ведь сейчас его, как процитирую, все постят этот мем, постят Карл, да. Кто То есть этот вот эту Карл, не все структуру, знают. да. Вот эту структуру, ведь в этих мемах еще повторяется на одних и тех же картинках, там, из классических фильмов, американских, советских. Картинка-то одна и та же, структура фразы одна и та же, а смысл разный, да, то есть вот разные ситуации описываются. Это важно, чтобы не только нас поняли, но и мы поняли детей наших, когда они вот говорят этими мемами. Мы сейчас прервем наш интересный разговор на небольшой перерыв, на новости и рекламу, после чего продолжим. Напоминаю, у нас в гостях участники Международной научно-практической конференции «Многоликость перевода от науки к искусству» от открывающейся Балтийской международной академии. Микс Ньюс. На Болткоме разворот. Так, мы продолжаем на Болткоме разворот. Телефон прямого эфира, напоминаю, 67-212-93-9, 67-213-93-9. У нас в студии участники Международной практической конференции «Многоликость перевода от науки к искусству» Марина Анатольевна Чеханова, заведующая кафедрой гуманитарного факультета Санкт-Петербургского
ой, длинный, как Санкт-Петербургского государственного университета аэрокосмического приборостроения. Можно сказать, ГУАП. И Алексей Козуляев, школа аудиовизуального перевода. И мы вот, говоря о теме доклада Марины Анатольевны о мемах, мы так вышли на такую интересную тему. Все-таки я хочу спросить, чем отличается фразеологизм, то есть устойчивое сочетание слов, от, собственно, мемов? Вот мне кажется, что они очень близки. Очень близки. И иногда фразеологизм, сопровождаясь визуальной картинкой, переходит в мем. Эволюционно. Эволюционно, да. Там вопрос вот в чем. Фразеологизм – это эволюционный прародитель, предтеча мема. Дело в том, что он был тогда, когда еще не было ни радио, ни телевидения. Собственно говоря, человечество занималось тем, что на протяжении последних лет 200-300 занимается тем, что ведет своеобразную гонку вооружений, усиливая экспрессивность своего языка. То есть был фразеологизм. Потом появилось некое музыкальное сопровождение, условно говоря, то есть появилось радио. То есть появилась фотография, появилось радио, стало возможным написать на рисунке, допустим, то или иное выражение, или вот наши иконы, вы помните изменения иконописной школы, которые начали интегрироваться с надписями. В японские и китайские картины всегда были мемами, на них всегда присутствовали те или иные надписи. Потом появилось радио, появилась звуковая составляющая, потом появились движущиеся картинки, появился кинематографический мем, о которых мы сегодня говорим. Таити, нас и так неплохо кормят. Вот. И, наконец, появилась сеть. Сеть, интернет, стал средой, в которой мемы вылезли из своего угла, о котором мы говорим, это школы, сообщества, семья, и стали принадлежностью общества в целом. Вот тогда они стали заметными, они стали явлениями, им приходится учить, потому что общество быстро их усвоило, как любую легко усвояемую форму. Зачем что-то учить сложно, если есть куча простых вариантов, запомнив которые, ты можешь сойти за образованного, простите, человека. Да, но нужно, конечно, понимать подоплеку. И вот очень многие кинокритики отмечают такой рубеж. Это вот где-то середина 80-х, это фильмы Марка Захарова, и это «Покровские ворота» Казакова. Вот до этих пор, заканчивая, вернее, этими фильмами, кино поставляло крылатые фразы. Да. Ну, начнем. «Натюрлих» Маргарита Павловна, да? Там все можно разобрать. Там можно разобрать. Фильмы Гайдая можно разобрать. Да? «Джентльмены удачи» Александра Серова можно разобрать. Да, «Кино не будет, электричество кончилось». Да, но мы же иногда вот эти фразы употребляем в своей обыденной речи. Это, так сказать, краткое, емкое, так же, как и фразеологизм, выражение мысли. Очень образное, да, и вот, конечно, очень хотелось бы, чтобы собеседник, с которым ты ведешь разговор, вот этот подтекст понимал. Вот иногда понимают, иногда не понимают ребята, поэтому вот мы должны расти до них, а они должны прислушиваться к нам. Мне кажется, что должна быть вот какая-то золотая середина, потому что гнобить их все время, говорить, что они необразованные, они не читают, не имеем права. Во-первых, они образованные, они читают, они смотрят больше нас, они знают что-то больше нас, поэтому нет ничего зазорного в том, что мы у них учимся. Мы тоже, и если мы хотим их учить, мы должны у них учиться тоже. Я как-то раз столкнулся с интересным таким, столкнулся с ситуацией, при которой я задал молодому человеку, ему было 15 или 16 лет, вопрос: слушай, а ты вот понимаешь, что через 20 лет ты придешь к врачу, а там будет твой одноклассник сидеть? Вы знаете, большего ужаса на лице, чем я же знаю, как и чему он учился. Так вот, и вот тут у меня возник вопрос. Он же все время кино смотрит, сказал мне этот молодой человек, и тут я задумался, а значит, ему придется смотреть правильное, говорю, кино, при помощи которого он научится тебя лечить. Это другое время, поэтому вот... У нас есть звонок, давайте, надевайте наушники, пожалуйста. Слушаем вас. Алло. Да, говорите, пожалуйста. Алло. Добрый день. Здравствуйте. Добрый день. Здравствуйте. Да, плохо слышно. Сергей, зовут меня. Скажите, пожалуйста, я хотел бы коснуться маленький вопрос по телевидению. Ну, так получается, что достаточно много смотрю, в частности, российского телевидения, да, разные каналы. И я последнее время, не знаю, 2 года каких, заметил ярко выраженную такую агрессивную направленность. То есть телевидение стало фильмы
абсолютно 100% несут зло. Экран в крови, стреляют. То есть пропали полностью, ушли те фильмы, о которых вы только что упоминали. То есть политика грязная, этот Соловьев не сходит с экрана. То есть искусство, видеоискусство, оно резко пало. И пало, ниже плинтуса, как говорят. Считаете ли вы это правильно? Может, это есть политика России? Или это не так? Да. Я бы хотел слышать ваше мнение. Да, Спасибо. поняли вас. Можно я отвечу? Да. Смотрите, во-первых, я вас хочу поздравить с употреблением в своей речи очередного мема. Это «упасть ниже плинтуса», это фразеологическое выражение, но оно присутствует и в довольно большом количестве различных аудиовизуальных произведений. Дело в том, что на самом деле так называемое ожесточивание визуального ряда сегодня стало общемировой тенденцией. Вот этот вот кровь, пот и слезы, они неожиданно в исполнении российского телевидения, которое исторически всегда было, если можно так выразиться, более мягким, более деликатным. Вы не ожидаете это увидеть на российских экранах. Вы вполне можете это ожидать увидеть, допустим, включив какой-нибудь кабельный или вплоть до того, что серьезный канал, допустим, зарубежный, американский, там, допустим, или какой-либо другой, но вы не ожидали этого увидеть на российском телевидении. Мы просто в данном случае отразили общемировую тенденцию к тому, что наш зритель, он другой уже не спас. Это форма упаковки. Это то, о чем я говорил. То есть пришло другое поколение зрителей. И сегодня телевидение, равно как и другие СМИ, реально понимают тот вызов, с которым они столкнулись. Им предстоит донести до твиттерного поколения, которое привыкло реагировать на твиты, условно говоря, реагировать на короткие сигналы, реагировать на очень яркую картинку, донести некое глубокое содержание. И вы знаете, на самом деле, когда Марина Анатольевна сказала, что мы живем сегодня не только на перепутье, на перекрестке культуры, но и на перекрестке времен. Вы простите, но это процесс куда более глубокий, и навешивать на это только то, что это мы такие. В России в данном случае просто отразила общемировую тенденцию в своей форме. Вы этого от нас не ожидали, от России, но, к сожалению, это тот процесс, который реально идет, от него никуда не деться. Марина Анатольевна правильно сказала. А вот вы говорили, что до фильма 1984 года это последние, с которых пошли. А дальше что? А дальше пошли мемы. Пошел «Властелин колец», пошел те же самые «Ходячие мертвецы», «Игра престолов», и этот список можно продолжать. Там уже пошло сопровождение полностью визуальной картинкой. То есть неотделимы друг от друга текст и визуальная картинка. Да. И очень важный момент. Я сказал про поколение копипаста. Если, Марина Анатольевна правильно сказала, до 1984 года мы переносили мемы из кино в жизнь, то сегодня мы переносим скажем так, точнее, из жизни в кино, то есть они имели какую-то реальную опору, то сегодня, например, модели поведения, показанные нам в тех или иных сериалах, кровавые, жестокие и так далее, они переносятся в нашу жизнь. Понимаете, один политик очень... В каком-то выступлении мне приходилось услышать в России очень хорошее высказывание. Сегодняшние политики, 50-60-летние, все смотрели в 90-е годы определенные фильмы. И сегодня мы решаем ряд международных конфликтов так, как мы видели это в этих фильмах. А через 20 лет придет поколение, которое играло, поколение геймифицированное, и они будут решать международные конфликты. Нынешние молодые ребята, которым 20 лет, в 40 они будут решать друг друга международные конфликты так, как они решают их сейчас в играх. Это извините, очень важный момент. И еще я хочу добавить немножечко в сторону от перевода, от мемов, а ближе к тому, о чем говорит Алексей, про геймификацию. Сейчас же очень популярны дистанционные формы образования, существуют различные платформы. И одно из самых активно развивающихся направлений – это геймификация. То есть через геймификацию, через игры учат. Поэтому Алексей прав, когда говорит про то, что придет поколение, которое выросло на играх в обучении, на играх, когда взрослело. Наверное,
мы к этому придем, да. Да. А занимаясь мемами, вы же ведь их как-то исследовали, классифицировали. Есть же мемы, которые уже как бы и пропали, вроде они были все на слуху, и нету их, а есть, которые живут до сих пор. Чем это обусловлено, их вот долгий или короткий век? Я думаю, востребованностью. Я думаю, вот той информацией, которая в этих мемах была заложена. Ушел интерес к какой-то проблеме, ушел мем. Появился интерес к этой проблеме, появился мем. Более того, вот сейчас интересный мем, да, про него знают все, это, по-моему, какая-то скандинавская художница Ждун. Ждун, да, безусловно. Да, Ждун, да. И вот я, готовясь к докладу, специально пересмотрела мемы, и вот один мем, я его даже выведу на презентацию сегодня в докладе, знаменитая картина Крамского «Незнакомка». И вот там сидит Ждун в шляпе незнакомки, в карете. Вот вам, пожалуйста. Да, одна из... Да, вот репликация, казалось бы. Ну вот, а спроси я в аудитории, показав картину Крамского. Догадаются ребята, не догадаются, я не уверена. То есть, в принципе, они посмеются над своим фактом. Они подсмеются над своим фактом, но да. У меня будет повод им рассказать, что это. А существуют же мемы же региональные, как я понимаю, или... Существуют, конечно. Более того, очень интересно проследить, когда один и тот же мем на разных языках. И возможно вот на английском, да. На русском. И отсюда возможно ли, да. В принципе, их перевод? Вот, перевод возможен. Но мне кажется, что еще у мема очень важная вещь, которая называется панчлайн. Вот когда первая часть мема, она как бы обрывается очень резко. И вот собеседник ждет, а что будет дальше? А дальше это должно выстрелить. Умение анализировать. Анализировать. Это очень сложный мегазнак такой, мегасимвол с пакет информации, в котором панчлайн, то есть ударный момент, может быть выражен в виде видео, музыкальным, может быть выражен в виде слова, а переводчик зачин... Вопросительного, неважно как. Вот если переводчик либо умеет делать это, зачем нужен панчлайн? Чтобы обеспечить ускоренное внедрение информации в мозг человека. То есть человек запомнил это, потому что это был смешно, грустно, серьезно. Это выражение вот этой эмоции. Не передал ты ее, все. Это значит, упаковка не смогла донести до человека в переводе то, что необходимо. А ведь на самом деле это очень важный момент. Не обучив этому молодежь, которая ими разговаривает, она в Америке разговаривает мемами, своими мемами. И в России это универсально, потому что расцвет мемов связан с тем, что молодежь визуально, она смотрит аудиовизуальное произведение. Она и сеть и аудиовизуальность – это основные факторы, способствовавшие проникновению мемов в культуру. Хорошо, но вот тот же мем «Привет, медведь» сопровождался картинкой. А можно ли перевести, чтобы другие поняли, в чем тут смысл, иностранцы? «Привет, медведь», его же никак не переведешь. Нет. Я про другое хотела сказать. Можно, да? Я хотела сказать про фильмы, да, вот когда из кино идут мемы, да, вот зависит, переводчик-то ведь не мем переводит, да, переводчик то, что услышал, он, значит, вот создает этот образ, он же должен образ в первую очередь донести, эмоцию, идею, да, а от того, насколько удачно он перевел, вот дальше идут эти мемы. Уже на этой модели основывается. Из того же «Властелина колец». Не устаю повторять про крестного отца. Ведь если открыть сеть, там сотни картинок с крестным отцом, да, вот когда из фильма «Крестный отец» вот эта знаменитая фраза, но он относится ко мне без уважения, да? Или я сделала ему предложение, от которого ты не можешь отказаться. Да. А дальше эта фраза пошла гулять. Она не всегда повторяется. Вот эта идея повторяется, но очень по-разному. Да? Ну, то есть... Ты поставляешь мне мем, но ты даже не проявил ко мне уважения. Да. Ну, то есть, и многое то, что вот откуда-то взялось, из каких-то произведений, хоть никто уже и не помнит. И даже люди спрашивают, а вот откуда это взялось? Откуда это взялось, да. Но это ушло в народ, да. Вот говорят, что фразеологизм – это культурный маркер. Есть действительно фразеологизмы определенной культуры, а есть и интернациональные фразеологизмы. Простите, пьет как сапожник. И по-английски, и по-немецки, и по-русски, в принципе, это одно и то же, да. А мем, он, с одной стороны, вроде как и культурный маркер, а с другой стороны, он вот благодаря переводу, да, он идет, путешествует из культуры в культуру.
Переводчик, собственно говоря, либо дает возможность... Сегодня мемы переносятся в первую очередь в аудиовизуальных произведениях. Я вот, Переводчик да, тоже про это и говорю. либо их сливает, то есть он их не замечает. Получаются несмешные комедии. Ну, что вот классический пример. В России никак не могли запустить Comedy Central. Ну, это вот телеканалы, которые посвящены стендап-комедиям. И это вовсе не потому, что юмор трудно переводить, просто потому, что не было переводчиков, обученных переводить насыщенной мемовой юмористической составляющей иноязычную речь. Понимаете, это парадокс, но не научив этому, не исследовав этот феномен, собственно, этим мы и занимаемся, наша школа, Марина, не научив это делать, мы не научим этому молодых студентов. Так и будет ситуация поиска гениальных одиночек, которые на себе весь межкультурный обмен в этом плане не вынесут. То есть, вот перевод мема – это не значит перевод текста. Хорошо, но все зависит от знания, понимания, знания Нет, контекста. человек знать должен обязательно, переводчик, да, это даже не обсуждается. Что переводчик должен знать тот иностранный язык, и не просто знать, он должен его чувствовать, у него должно быть языковое чутье к этому языку. Но переводчик еще должен знать свой родной язык, неважно, русский, латышский, английский, французский, испанский, неважно, он должен его даже знать лучше, глубже, для того, чтобы найти эквиваленты. Но если даже в основе мема высказывание какого-нибудь местного политика, какое-нибудь знание каких-то контекстов, каких-то обстоятельств. Каких-то контекстов, а как перевести это да. все? Ну, можно найти какие-то похожие, может быть, события, может быть, каких-то героев, может быть, какие-то идеи, скорее всего, идеи. У нас вот есть звонок, наверное, последний уже, больше у нас времени не будет. Да, слушаем вас. Добрый день. Да. Говорите, пожалуйста. Добрый день. Добрый. Я смотрю, Гаудыш разговаривает там по телефону. Говорите, пожалуйста, вы в эфире. В эфире, да? Да. У меня к Гаудышу вопрос, а он не Извините, слушает. это человек явно позвонил не на ту радиостанцию. Итак, все-таки мы вот касаемся вопроса именно вот всегда ли переводчик может подобрать достойный эквивалент? Думаю, что не всегда. Вот тут вот ему нужно, конечно, руководствоваться визуальным образом, в первую очередь, не текстом. То есть, если какая-то идет картинка, то это легче все-таки получается. Естественно. Да. Легче. Потому что в этом случае, по крайней мере, исходя из картинки, он привязывает это к собственной культуре. Потому что здесь вопрос не только знания своего родного языка. Переводчик не может не любить, не быть осведомленным, а еще хуже, типа, относиться с презрением к своей собственной культуре, к стране, в которой он живет. Это невозможно, потому что данный переводчик профессионально не пригоден, потому что он не сможет переводить таким образом, чтобы это было привязано к... Он является одним из сегодня, переводчик становится одним из создателей языка и культуры своей страны, понимаете? Он, по сути дела, отвечает за то, межкультурные обмены сегодня открытое общество практически везде, ну, может быть, за исключением Северной Кореи, все остальные общества очень активно друг с другом обмениваются. И переводчики являются, если можно так выразиться, перевозчиками, переносчиками этого всего. Вот чем-то, как купцы, которые набивали тканями, мануфактурой свои караваны и шли через пустыню, сегодня мы набиваем мемами, набиваем другими вещами свои тюки вот эти вот, и приходим из города в город вот с этими вот аудиовизуальными караванами вот этих мемов, приносим их. Хорошее сравнение, правда? Вот это то, что мы делаем. И вот как будут себя вести молодые люди, которых мы этому научим, что они принесут в свою культуру, это вопрос второй. Более того, был такой великий лингвист Вильгельм фон Гумбольдт, 19 век. Вот он уже тогда говорил, сейчас, кстати, возвращаются к его работам, к работам Потебни, тоже очень известного лингвиста, которые подчеркивали вот культурную составляющую языка, которые подчеркивали, что язык – это культурный код нации. Более того, Гумбольдт начинал с того, что он вообще отрицал возможность перевода как такового, потому что каждый язык культурно обусловлен. Потом он изменил свою точку зрения, но вот он как раз говорил вот об этой культурной составляющей, что самая главная ценность – это вот культура. Ну что, спасибо большое, уже время, к сожалению, стекло, уже только режиссер нам подскажет. Дорогие радиослушатели, вот вы смогли ознакомиться в течение этого часа с темами международной творческой конференции «Многоликость перевода. От науки к искусству», которая вот открылась в Балтийской международной академии. У нас в студии были участники этой конференции, кандидат филологических наук, заведующая кафедрой иностранных языков
гуманитарного факультета ГУАП, да, и руководитель школы Марина Анатольевна Чеханова, и руководитель школы аудиовизуального перевода Алексей Козуляев. Спасибо вам большое.